Добрый день, уважаемые шахтинцы. Передо мной находится письмо министра жилищно-коммунального хозяйства Сизикова Сергея Валентиновича, в котором говорится о городах и районах, которые участвовали в конкурсе «Комфортная городская среда», в том числе и город Шахты. Шахтинцы проявили хорошую инициативу, и благодаря совместным голосованиям, вот видите, под 17-й позиции, это территория перед ДК Чиха, поселок Майский, мы победили. И со следующего года будет реализовываться работа по приведению в порядок этой территории возле ДК Чиха. Всем шахтинцам спасибо за такую активность. Ну и, конечно, всем остальным принимайте участие. Программа работает, и будем потихоньку в каждом районе делать комфортную городскую среду.